Привет! Сегодня у нас в обзоре будет нечто немножко неожиданное, даже можно сказать. Husqvarna 580 BTS, кажется. Воздуходув францевый. Своеобразная конструкция у него, конечно, сделана. Вот, есть свои, какие-то, может быть, негативные какие-то в нем моменты. Сейчас, значит, жалоба на него в том, что данный воздуходув, значит, во-первых, там течет бензин, но это пробка бака, это вообще ни о чем, не смертельно. Вот, это все, как говорится, лечится тупо ее заменой. Вот. И второе, есть стук двигателя. Скорее всего, по характеру звука это будет какой-то либо палец, либо все-таки само колено, разрушение игольчатых подшипников. Причем сама поршневая достаточно еще живая, он развивает обороты достаточно хорошо, потому что воздуходувы, они имеют постоянную нагрузку от пропеллера, которым, как говорится, нагнетает воздух. Поэтому, если там просадка будет, он сразу же не будет развивать даже обороты полные. Ну, просадка, я имею в виду по компрессии. Вот. Сейчас мы заведем его, может быть, даже будет вам слышно, как это будет проявляться. Ну и, соответственно, будем смотреть, будем разбирать, что из этого получится, что выявится, значит, и там уже разберемся, насколько это будет все просто или не просто, дорого, дешево. Ну, там, в общем, не суть важно. Наша задача просто посмотреть диагностика и, соответственно, выводы, из чего, как, что сломалось. Вот и все. Ключ на старт и поехали. Вот она первые, как говорится, признаки жизни подала. Это значит, возможно, она уже бензина в себя взяла сколько и надо для запуска. Открываем заслонку и запускаем. Так, ну-ка, добавим газку ей чуть-чуть. Характерный стук сейчас как раз и слышно. Именно на низких оборотах. Вот. Характерный стук прекрасно был слышен на низких оборотах. Тут уже, естественно, понятно, что какая-то случилась беда там. Вот. Что за беда? Значит, покажет вскрытие. Полностью вскрывать, или как разбирать, что к чему, я думаю, тут смысла нет. Покажу лишь какие-то детали, нюансы, касающиеся сложностей. На данный момент, значит, скрываем, убираем фильтр бокс. Сейчас возьму камеру в свои руки. Так, убираем, значит, фильтр бокс, снимаем все это дело, удаляем, убираем крышку, значит, добираемся до двигателя. Скорее всего, придется разбирать вот эту вот, половинить вот эту вот часть. Я точно не могу сказать сейчас, но обычно это так происходит, потому что обычно пропеллер сам ты не достанешь, не достав пропеллер, не снимешь двигатель. Вот. Если получится так, что доберемся к той гайке, к центральной, и снимется пропеллер сам изнутри, не разбирая корпус, допустим, в штиле это, практически нереально, не разобрав все это снять. Вот здесь, ну, я не помню сейчас, давненько я такую не разбирал. Вот. И, соответственно, будет видно, как что тут разберется. Значит, по мере необходимости я буду вам показывать какие-то сложности, как что разбирается, чтобы было, если вдруг кто-то встретится с данной моделью воздуходувки, они примерно, как говорится, братья-близнецы все. Но единственное, что там у каких-то одни нюансы, у других другие нюансы. Вот, ну, как говорится, я буду начинаю все это разбирать, и уже дальше будет видно. Значит, все-таки я решил разобрать полностью все это дело, потому что я знаю прекрасно, теперь уже понимаю отчетливо, что кое-как снять цилиндр мне удалось с нее. А вот снять непосредственно, вернее, не снять, а собрать, собрать непосредственно все это дело на место,
потом будет очень сложно, практически нереально сделать это нормально, правильно. Вот, поэтому мне сейчас нужно будет открутить все амортизаторы и демонтировать вот этот весь корпус и располовинить его для того, скорее всего, если там нет отверстия входного под ключ. Если оно есть, сейчас это разберемся, то, соответственно, мы открутим крыльчатку и уже добудем точно двигатель. И тем самым, соответственно, с одной стороны упростим себе работу. Делаем, короче, все правильно. Значит, верхний амортизатор я уже крутил. Нижний амортизатор находится вот здесь. Для этого нам потребуется ключ определенно другой. Так, сейчас мы возьмем это дело, все реализуем. И открутим. В принципе, достается все как бы несложно. Откручиваем вот эту вот часть, снимаем с амортизатора. Так, вот это вот сюда. Вот это вот сюда. Как видите, вот она. Все половинится. Ничего страшного в этом нет. Так, тут у нас идет амортизатор тоже. Сейчас мы его только высвободим. Один амортизатор у нас не высвободился. Во! Вот все. Высвободили все амортизаторы. Вот считай, их тут 3. Раз, два, 3. Все, кстати, достаточно просто. На штиле их 4 вместо 3. Вот. Ну там немножко, я бы сказал, что на Husqvarna здесь проще это делать, чем на штиле VR600. С чем я могу ее, допустим, и сравнить. Вот до крыльчатки мы имеем доступ. Кстати, тут крепежных болтов больше, но у штиля, у VR600 есть один минус. У него гайка прям вплавлена в крыльчатку, и откручивать надо будет, ну, как бы более сложнее, чем здесь. Здесь это будет немножко попроще, потому что это все сидит на отдельных винтах. Сейчас все это открутится и просто легко, спокойно снимется. Тут один ударчик через проставочку, через медную, и все отсюда спокойно демонтируется. Сейчас как бы все покажу. Здесь гораздо все оказывается проще. Открутили 4 винта. И двигатель у нас благополучно отошел от, как говорится, корпуса. Вот он у меня в руках. Остается катушка зажигания, которая нам мешает для всех остальных манипуляций. Мы это дело можем тоже спокойно сейчас демонтировать. Здесь подшипник сделан немножко по-другому. Он имеет вот такие вот боковушечки, вот, защищающие его от соосного, как бы, от осевого перемещения, правильно сказать. Вот, ну и соответственно, наверное, это даже лучше, потому что поршень вправо-влево уже не ходит. Это выглядит в восстановленном виде примерно вот таким вот образом. Сами иголки все целые, сепаратор весь целый, каких-то проблем тут не видно. Значит, палец сам по себе обычный, но он достаточно такой толстостенный. Вот если ногтем провести, чувствуется выработка на этом пальце. И как бы получается, что возможно ресурс-то этого пальца подошел к концу. Вот мы сейчас что сделаем? Сейчас мы проверим, конечно, частично эту версию. Поставим, где он должен у нас бегать, и шатать. И попробуем пошатать. Так, вот надо браться. Делать посерединке, где он ходит. И вот так пошатать. Я бы не сказал, что тут дикий люфт. Вот именно вот в этом месте. Стучать здесь не должно. Тут как бы все ходит хорошо, легонько. И особо-то и не люфтит. Не здесь искать надо, значит. Смотрим сопряжение. Палец. Вот здесь вот получается. Вот если мы беремся,
Мы слышим какой-то звук. Вот это вот уже нехорошо. Причем вот он у меня палец, вот он. Вот он торчит немножко. То бишь вся плоскость работает. А мы слышим звук. И это мне не нравится. Коленвал. Окончательное биение коленвала, конечно, проверяется уже когда он, ну, наверное, лучше бы его было снять. Берем головку в таком случае и уже упершись в головку, скручиваем. Оп, срывается, да? Придержать бы еще чем-нибудь. Просто нечем. Опа! Откручивайся. Срывается одна часть и все. Все, открутили. Благополучно. Откручиваем вот эту часть. Слегка, значит, подстукиваем по разным краям. Если все это удается снять, это хорошо. Если вот это вот, как сейчас шурик упал, если это не удается снять, просто вот так вот взять, как говорится, и легкими постукиваниями демонтировать, как в данном случае, придется прибегнуть к съемничку. Без этого, видимо, уже здесь ничего не получится. Значит, прибегнуть к съемничку, как я уже говорил, вот такого вот плана хотя бы. Но даже имея на руках съемник, не всегда получается легко и просто снять. Потому что если конструкция вот этой шайбы, она как бы дюралевая, и она достаточно хлипкая. Оп! Но мне повезло. Ну, я упирался просто вот в эти места, вот в эти вот. Потому что если упереться вот в эти места, а не дай бог особенно вот в эти, то поломка данного изделия неизбежна. И я не думаю, что она будет там совсем копеечная. Вот. Поэтому здесь мы видим шпонку. За ней идет сальник коленвала. Раз здесь это место сухое, то, соответственно, все это работало счастливо. Шпонку надо демонтировать, потому что при дальнейшей разборке велика вероятность, что этой шпонкой повредится сальник. Иногда с места сорвать так быстро просто не получается. Поэтому используем такой же способ, как используем иногда при снятии ротора с генератора. Подтянули чуть-чуть и легкими ударчиками вот такими постукиваем. Можно быть даже придется взять что-то чуть потяжелее. Вот. И раз высвободилось, значит, возможно, было прослабление. Было прослабление, повторяем операцию снова. Нацеливаем, значит, лапки. И от руки сначала, потом с помощью ключа подтянули немножко. И чувствуем, что потихоньку вроде бы у нас идет. Контролируем этот процесс через вот это вот место. Вот, видите, зазор появился. Значит, постукивания привели к желаемому результату. Нужно быть крайне осторожным, потому что чуть переусилишь усилие на самом... чуть переусилишь усилие на съемнике, и просто вот эта часть вот запросто может просто лопнуть. Потому что вот она как бы хоть и вроде бы литая, прочная, но прилагать усилия нужно, как говорится, соразмерно. Ну, не знаю, как-то. Здесь ты должен чувствовать, наверное, даже частично. Должен чувствовать частично предел, наверное,
тот, когда уже тянуть дальше нельзя, не рекомендуется. Что вот-вот уже должно сломаться. Вот. И таким образом благополучно все снимаем. И что мы видим? Подшипник коренной, который, видите, он из-за нагарчика маленько как бы даже похрустывает слегка. Но люфтов-то как таковых он абсолютно не имеет. Разрушения сепаратора тоже абсолютно никакого. Поэтому он благополучно тут долгое время работал. И еще неизвестно сколько проработает. Вот прокладочка наша, которая, к сожалению, пришла в негодность. Очень жаль. Это дополнительное время, потраченное на ее вырубание. Здесь имеются штифты направляющие и прочее, прочее. Почему нельзя обычно без прокладки? Потому что чаще всего начинает зажимать подшипники коленвала. В этих местах стоит прокладка, как бы, и она должна присутствовать. Сейчас, возможно, если что, я просто закажу ее новую, да и все. И пусть она будет. Тут же у нас, видите, расслабился весь этот маховик. Теперь не составит труда вот за эти вот места зажать слегка его в тиски и спокойно открутить, не прилагая там каких-то диких усилий. Вот, ключом на 14 с головкой высвободили мы эту гаечку спокойненько. Так, остается нам здесь немножко сбить вот эту часть. Ну, обычно бывает, как бы я снимаю этой выколоткой медной, не таким не очень тяжелым ударчиком. Сейчас катушки здесь нет, опасаться нечего. Вот, сбиваем это все спокойно. Видите, все остается абсолютно целым. Здесь еще шпонка должна быть. Соответственно, вот смотрите, вот сейчас у меня был реальный риск повредить сальник коленвала, потому что вот эта вот шпонка по инерции, когда я сбивал, она ушла туда частично. Вот сейчас мне придется дополнительно смотреть за сальником, в каком состоянии он у меня остался. Я беру медную выколотку, аккуратненько по нему стучу и убираю шпоночку отсюда. Так, я положу ее рядом с другой шпоночкой. Они абсолютно идентичны, что с той, что с этой стороны. И аккуратно вынимаю коленвал. Вот у нас коленвал в руках. Значит, старым дедовским способом обычным ставим примерно его посерединке, вот так вот. И легким ударом руки так вот стучим. Слышим звон. Это говорит о том, что колено стучит. И при работе этот стук будет слышен. Потому что сюда добавится и масса поршня, и, соответственно, все прочее. Что можно сказать в данный момент, в данном варианте? По идее, по-хорошему, тут требуется замена коленвала. И я бы даже сказал, замена поршня. Но эта процедура будет вылететь реально в копейку, потому что коленвал на воздуходувку, ну это, не знаю, ну это, наверное, десятка денег. Вот, плюс поршень. Рубля 3, может быть, может меньше, может больше. Ну, я не знаю сколько, но не дешево, короче, все это вылезет. Короче, так. Либо дорогой ремонт, либо добивание того, что осталось. А именно, сейчас можно сделать единственное, высвободить колечки, соответственно, почистить нагар, там все убрать, собрать это снова. Кстати, сальничек, давайте посмотрим, вот смотрите, пострадал, не пострадал. Протираем и смотрим. Вот, как бы по кромочке вот так пальцами провели, почувствовали зазубрину какую-то, значит уже есть подозрение на то, что что-то не так. Вот.
Если нет, можно как бы себе подсветить, пройтись вот так вот, поотгибать кромку и посмотреть, нет ли где-то разрывов, трещин и прочее, прочее. Кстати, кромка здесь уже немножко как бы зализанная. Вот, поэтому я бы рекомендовал сальничек данный заменить все-таки. Вот, поэтому сальники следовало бы приговорить. Подшипники имеют как бы ровный нагар. Немножко подшумливают из-за этого же нагара. Но люфтов практически не имеют. Поэтому они до этого тут, как бы еще раз повторяюсь, они до этого тут работали долгое время. Выжили, не имеют следов нагаров, ничего. И поэтому я бы оставил эти подшипники здесь. Ничего страшного у них нет. Ни закусываний нет, ничего. Сейчас покрутил. Все ходит достаточно приемлемо. Вот, кстати, смотрите, вот даже какой такой моментик. Вот работал сальник, он стоит первый. И вот здесь вот уже ногтем чуть-чуть ощущается, вот он самая блестящая, кстати, поверхность вот здесь, в этом месте. Ощущается небольшая выработка. Потому что сальник здесь работал, как говорится, постоянно. Тер. Ну и что быстрее износится, резинка или железо? Конечно же, резинка. Ладно. На этом дефектовку мы, наверное, закончим. Много деталей, таких как цилиндр, там картер и прочее, мы еще профамчиком отмоем. Если будем собирать это дело, если нам, как говорится, нас попросят, чтобы это все работало как-то, либо это будет хороший качественный ремонт, заменой того, что необходимо. Да, видите, вот двухдиффузорный карбюратор стоит большой. Вот у него, считай, одна камера верхняя и нижняя камера. Вот у него окна. Нижнее окно у него идет основное. Вот это вот. И тут идут по бокам идут вот эти вот вспомогательные окна продувочные. Кстати, может быть, раз поршень тяжелый, немножко не рассчитали подшипничек коленвала. И все. А оборот-то ведь у нее всегда на пределе. Потому что работает она на своем максимуме постоянно. И причем не просто кратковременно, как бензопила. У воздуходувки нет переходных режимов. У нее нажал, вкл-выкл, все. Вот если ты работаешь в таком режиме, как, допустим, также лодочные моторы работают, в таком же, как говорится, не щадящем, так скажем, жестком режиме, поэтому у них износ получается гораздо больше. Что мы даже машину возьми, у машины тоже газ, тормоз, переходные режимы какие-то есть, там еще что-то. А это все, нажал и поехали. Поехали 20 минут, 30 минут, час, может быть. Кто ведь как пользуется, у нас там были там одни знакомые, они футбольные поля, как говорится, листву выдували. Вот, поэтому о чем тут говорить? Техника, конечно, очень много поработала. Ну, за то, что она поработала, она требует с тебя, соответственно, либо ремонта, либо замены. За сим пока прощаюсь. По сборке, наверное, смысла нет что-то тут особо выкладывать. И так все ясно, что требует замены. Всем удачи, всем пока.